Зеленский сюда. Дюлья, Зеленский. сюда. Порошенко. Юлия. Зеленский. Порошенко. Порошенко. Сейчас а, вот, да. Вилку. Вилку. Вилку.

было получено, внесено в списки выборцев 1340 человек. Проголосовало 915. Неиспользованных бюллетней 405. не, не единственным бюллетнем признано 7. Черка и других помилок не было. Единственная помилка отмечали несколько кандидатов. За Тимошенко и там еще за Тимошенко два, две птички стояла, один, один такой был. А остальные, ну их всего семь на это количество. Это и считается... У нас были времена, было и больше. Кандидаты... Такая сложилась ситуация. Бойко Юрий Анатольевич – 113. Зеленский Владимир Александрович – 264. Порошенко Петр Алексеевич – 133. Смешко Игорь Петрович – 139. Тимошенко Юлия Владимировна 123, Гриценко 61, ну остальные там 10-15 максимум голосов. Явка очень хорошая. Я такой явки, честно сказать, я по предыдущим выборам не ожидал. Обычно у нас ну, на предыдущих выборах полторы тысяча триста, тысяча четыреста, как правило, голосовало человек семьсот, восемьсот. А это при 1300 проголосовало 915 человек. Это почти 80%, наверное, 75% примерно. Это очень по Житомиру, это отменная явка, будем говорить так.